даже в период следствия были заинтересованы. Они не давали не спросить, не провести нормальные очные ставки. Они мешали везде. И поэтому показания, которые говорю я и которые говорит Игорь Михайлович, они правдивы, потому что нас на каком-то этапе заставили сказать какую-то неправду. Или заставили сказать то, в чем мы не были уверены на тот момент. И это доказывается. Потому что вчера было одно заявление совершенно по другому делу. Но это относится ко всем эпизодам, да, там, как бы, и к тому, что вы утверждаете, что с какого-то момента господин Осадчий стал врать. Он не врет. Он нам доказал, что он не сводил Тяна с Петюшевым. А Петюшев с Тяном доказывали. Ну, мы вам это просто доказали. Просто доказали, используя реальные документы. Реальные документы. А против реальных документов ничего не сделаешь. И в данном случае получается, что Игорь Михайлович не врет, он никого не сводил, потому что не было надобности сводить. Он говорил правду. Его просто на каком-то этапе заставили. Я прекрасно понимаю, я сам через это прошел. Что это такое? На каком основании ко мне в СИЗО привозят отца? На каком основании? Зачем? Требую подписать документы, которые я отказываюсь подписать. И после этого прокурор мне задает вопрос: вас били? А вы видели слезы отца? Били. Он и сейчас плачет. Который просто говорит: подпиши. Посмотрите ему в глаза, товарищ прокурор, я прошу. В глаза отцу, который плачет. Которого привезли туда, ко мне, в СИЗО. И это можно подтвердить. Есть все данные о том, что он туда был привезен. Не место, где проведена у меня встреча с родителями, а туда, в камеру. И после этого вы утверждаете, что не было оказано давление. А это что? Чаепитие? Дружеская посиделка? И я понимаю, конечно, Игоря Михайловича, который провел 5 суток и после этого решил оговорить человека. Более того, ваши свидетели, господин Акатов, 3 раза здесь, давая показания, сказал фразу: следователь писал в протоколе, что хотел. И это записано. Как это может быть, что следователь пишет в протоколе, что хочет? Монасарянц доказывает, что в протоколе было написано абсолютно не то, что он говорил. Как такое может быть? Если один человек, второй человек, Авакимян вам лично сказал, что первые показания он давал под давлением, и к вам лично обращался, вам рассказать, это его слова, которые, я надеюсь, записаны, вам рассказать, при каких условиях я подписал этот протокол. А вы из этого протокола, его слова в обвинении, хотя в других протоколах, на очных ставках, он полностью все отрицает и объясняет нелогичность своих слов. Но тем не менее, этой нелогичности нет в обвинении, а есть только одна фраза, которая была взята из первого протокола. Господин Крюков, который здесь говорит, вы объясняете, что он тоже, якобы он читал. Но Крюкова привезли после чего? Как у него провели арест дома, то есть его арестовали, обыскали квартиру, привезли и допросили. В каком состоянии господин Крюков был? И это не давление. И когда, получается, Акатов, Монасарянц, Авакимян, Крюков, Осадчий, Зеничев говорят одно, а следствие пытается утверждать, что они лгут, это ваши. Акатов, Монасарянц, Авакимян и Крюков — это свидетели обвинения, а не свидетели защиты. Они вами представлены, но они это подтверждают. А не только мы с Игорем Михайловичем подтверждаем, что постоянно оказывалось давление, и это даже видно из очной ставки. И постоянно оказывалось давление не только на нас, но и на других людей, даже не причастных к этому уголовному делу. Как мои родители, родственники и близкие.